Если ты сядешь буквально вот прям сейчас в медитацию и начнешь медитировать по 45 минут каждый день, то практически вне зависимости от твоего опыта примерно через 3 месяца случится самадхи. Первое. Во-первых, ты сначала зафиксируешься в наблюдателе. Самадхи — это выход из наблюдателя. То есть твое сознание выйдет даже из наблюдателя, и ты просто станешь самоосознаванием на какое-то мгновение. Ты просто станешь Богом, Духом, осознающим себя не только в этом теле, не в наблюдателе, не в теле, а вообще везде. Ты буквально выйдешь за границы тела, буквально выйдешь своим вниманием. Твое внимание зажгется свет, и он просто растворит границы тела. Ты окажешься в некой такой невесомости. Ты окажешься просто самой жизнью.